так, короче, выглядит. Тут я закрыл все, чтобы горело медленно, выделяясь газы. А тут вот второй дождик у меня такой. Вот просто бум-бум-бум. Вот второй дождик. Deg. Grauzdējās ar šitēnu. Pilots otrā degšana. Jā, pulsē. Tik, pat ielādēja malku parasti. Dūmi ir melnā kārā, tagad vienkārši. 4 часа уже топится. И наружу 264. Радиаторы 85. И дыма вообще нет. Я тут, получается, тут внизу не дождь, газы и пиролизни не дожигаются, они вот там идет вихрь, там все происходит, как тут плазма. И холодный воздух заходит там внизу и вот он так циркулирует, так идет и там размешивается тут и еще тут горит. Так, ну вот, это 3D модель моего этого камина с водяными трубами. Вот тут наверху эти трубы, которые сейчас есть у камина. А это шамотный колпак. И какие улучшения нужны? Нужно улучшение вот тут. Я весне буду разбирать, и тут я буду ставить кирпич и прострелю шамотными дырки. И буду подавать вторичный воздух тут, потому что тут у меня бьет пламя изнутри. Когда горит, если я подам воздух тут, то он будет чисто в центре. Так, типа, это топка шамотная. И я уберу эту. Сейчас у меня тут стоит металлическая труба, которая вот тут внутри у меня прорез. И стоит так металлическая труба, и она совсем уже вот типа вот если по бокам, тут я поставил лист металлический, и тут у меня идет забор вторичного воздуха. Труба заходит вот это сзади сюда, и она идет так вверх, и тут вниз она, короче, расплавилась и уже там проржавела, и вниз уже все вообще откололся. Короче, за 2,5 месяца типа труба вторичного воздуха, она работала, какой-то воздух там выходил, но не хватало тяги. Из улицы не хватало тяги. Поэтому у меня новая схема будет такая, что я буду этот воздух подавать спереди. Вот тут у меня дырка для люка, ревизии, да, и от этого люка я буду забирать воздух. Сделаю тут зазор, тут типа 2 сантиметра, тут так, тут получается у меня большой зазор, я тут смог поставить вату плюс трубу. Вот надо у меня эту вот схему тут поставить. Надо тут оставлять зазор, чтобы воздух обдувал эту стену и шел в эти дырки вторичного дожига. Это место, в принципе, оно перекрытое. Тут идет плита перекрытия шамотная. Я нарисовал типа так, но по факту тут идет шамотная плита. И тут вот это шей, где воздух выходит, газы выходят. Тут еще, короче, теперь у меня видео, вот когда я показываю горение вторичного воздуха. Тут у меня заходит воздух внутри, да, и вот, короче, воздух заходит отсюда, и он тут ныряет, так, да, и разогревается, и тут вверх, вот в этом верхнем
колпаке и идет горение, и потом вот он так обратно и наверх идет. На выходе немножко там есть какое-то пламени. Когда я открываю, тогда, конечно, черный дым идет, потому что тут не засасывает, а засасывает тут. Ну, короче, так работает более эффективно, потому что вообще дым не видно, и дыма нету. И я тут закладываю полную, чтобы тут пиролиз выделялся. Ну, полчаса надо, когда нагреется, в первые полчаса в простом режиме, ну, типа работает, чтобы разогреть, а потом вот 3 часа в таком режиме. Вот тут трещины. Сейчас тут, наверное, открывается трещина. Вот дрова, короче, плохого качества. И раньше, когда без этого второго дождика, у меня был такой серый дым, когда закладывал, вообще был черный, ну такой коричневый. С этим дождиком вообще дыма нет. Nu когда дул надо. Nu čуть-čуть, может būt pat bišķi tumšāk. Melnie. Bet nu tagad aiziet gaišāks un gaišāks. Ogles paliek, tā malka baigi netīrā. Brikas bija principā visu laiku citādi arī caurspīdīgi arī bija. Tā lēnām. Вот колпак, типа тут идет пламя вверх, и вот этот воздух, он не идет по прямой вверх, а он вот как-то так идет. Типа тут тоже видно, что тут что-то там засасывается. И, ну, типа, видишь, тут еще кирпич, видишь, вот эта плита. И, ну, неправильно тут по кирпичам нарисовано. Ну, типа, сейчас у меня внутренность такая. Ну, это вторичный дождик, типа, работает реально. Но только когда уже все нагрелось. А если я отсюда, еще проблема у меня то, что нагревается эта наружная стена слишком много. Сейчас поставлю обратно облицовку. Вот облицовка, и вот эта вся схема. Вот эта сторона у меня типа тут, ну где перекрытие, тут самый большой нагрев идет, и это тоже очень нагревается. В принципе, самый большой нагрев вот тут, но это типа тут реально пламя идет, и тут до красного нагревается внутренность. И надо это место охладить. Вторичный воздух, если будет засасывать, то воздух будет охлаждать эту стенку с зазором и забирать тепло. И на вторичный подаваться там, на вторичный дождик. Вот другой файл, вот я нарисовал. Теоретически это типа максимальный вариант теплообменника. Ну, сколько вообще труб я могу запихнуть, я поставил типа так, что типа тут я от 10 сантиметров я типа смогу просунуть руку и этот ёршик, чтобы почистить трубы. Ну, типа как-то так. Но я думаю, что я тут слишком много труб запихну. Расстояние тут маленькие. Ну, еще до конца не знаю. Ну, стабильно я буду ставить 2 раза больше труб. Вот. Вот такой типа новый вариант. Еще я пытался, ну, типа нарисовал, типа коробчатый с трубами такими. Но я тут начал подсчитывать металл, сколько металла надо, чтобы такой сделать. И что очень много металла надо, весить будет много. Такую коробочку, плюс надо делать дверцу. Надо дверцу делать тут. И, короче, это вот очень большая работа, сделать эти все элементы. Тут еще, чтобы циркулировал дым так и так, еще надо какую-то, ну, заглушку сделать, которая бы крутилась. Ну, типа прямой ход, такую заглушку для прямого хода. Ну и когда я все там посчитал, придумал, что для меня легче будет вот сварить
на 2D, ну типа металл под резку. И начал считать, сколько там металла уйдет. И, короче, у нас что тут работы много, трубы еще надо покупать, потому что очень в плане металла очень затратно и гораздо дешевле будет вот с таким трубом сделать вот такой, ну типа такие секции. Каждую секцию можно отдельно протестировать на давление, ну, на 8-9 атмосфер. Тут между собой не тоже будет так скрепляться трубами, да, тут и потом наверх, ну типа. В принципе, если тут приварить отдельно кранчик, на одной стороне, в другой можно давление проверить, внутренность, и потом ну, по кусочкам. Так. И залатать дырки. Это теплообменник я уже проверил, так, который сейчас у меня стоит в камине. И течи нет. Короче, 2 месяца там уже работает, течи нет, и в принципе я доволен. Герметичностью я доволен, потому что я проверял с воздуха. Если воздух не идет, то реально вода точно не пройдет. Ну, что-то такое у меня на уму. Еще я не подключил дополнительные радиаторы к камину. Поставлю видео, как у меня сейчас горит с вторичным дожигом. Висит надо, да. Окей. И, короче, дождик, я открываю этот люк, вот этот люк я открываю, когда у меня температура 180 градусов на выходе, тогда где-то полчаса и 40 минут, после первый раз закладываю дрова, мелкие, это типа начало топки, потом вторая закладка, так нормально закладываю, и после второй, в принципе, уже нагрелся это зеленое пространство, уже нагрелось, можно открывать люк и начинается, потихоньку это дождь. Сначала немножко можно, и что я увидел, то что раньше я закладывал, после 1 часа, когда я закладывал, у меня там коричневый дым ушел и загрязнялся этот теплообменник. Сейчас, где у меня эти трубы? Окей. Оранжевый, вот тут у меня стоит этот трубной теплообменник, 2D, вот так он типа выглядит, эти трубы, 50 и тут у меня стрелки как типа идет, тут мне реально вот эта металлическая труба внутри, вот зеленого лейера. Эта труба у меня, короче, от жары она прогнулась до низа самого и вывернулась. И, короче, не могу я болгарки залезть. И вот такая она, вот тут эта труба, она, короче, пришла в негодность. За 2 месяца там все нафиг проржавело. Металл скрутился от жары. Там 800-900 градусов. Он просто не выдерживает. Там все, капец этой трубе. Я думаю, что месяц она просто там, она уже там сыпется в труху. Как хрусталик. Там на видео можно видеть, когда я снимаю через вот это отверстие. Вот тут я снимаю, и там эту трубу можно видеть. Она уже там на полу стоит, и она больше не функционирует.
типа в труба второго дождика, да. Идея была, что она нагреет воздух, тут поверху идти и тут внизу подавать. Сначала типа что-то там работало, но тяги не хватало. Вот, брала воздух из улицы, не хватало тяги, и поэтому она, в принципе, ничего там хорошего не работала. А тяги хватает, когда из комнаты берется воздух, вот с этого и снизу. Ну и так как она перегрелась до красного, и тогда все в трубы, конечно. Поэтому я сейчас от металлической конструкции ухожу для вторичного дождика и буду, вот нагрев будет через кирпича, и вот тут снизу буду. В одном кирпиче сделаю бирки или в двух кирпичах, ну чтобы реально была такая тяга, что просто без проблем, что эти кирпичи тоже очень нагреваются, и в принципе будет воздух идти, подогреваться тут снаружи, и думаю будет гораздо лучше. Ну, вот такие у меня, короче. В принципе, да, я неделю назад открыл этот второй дождик, ну, в принципе, попробовал. Я раньше так не задумывался, да, ну вот пробовал, начал, уже 3 топки делал, и идет более стабильнее. Потому что я закрываю вниз полностью, закрываю тут внизу, да, ну, поддув. И дрова горят медленно, газ выделяется, и тут вторично они все дожигаются. Этим я достигаю более такое равномерное горение. Раньше, если тут внизу открыто, эти газы выделяются очень много. Тут температура накаляется и слишком быстро сгорает все. И не хватает кислорода, и на улице валит. Когда делать сначала полную загрузку, то вообще невозможно полностью загрузить камеру. Будет просто черный дым идти. Коричневый, черный, это, короче, и потом на трубе осаждаться, это сажа черная. Вот на этот теплообменник потом у меня осаждается такой порошок графитный, как-то так. Ну, типа не дожигается топливо. Сейчас с этой новой схемой тут я почистил, и на следующий день, когда с дождиком посмотрел, ну, по большому, немножко есть в этих местах, ну так, есть почище, намного чище. Я думаю, что там, если дым прозрачный, то вообще там все круто. Короче, сажи намного меньше, и загрязняться тоже будет меньше. И вот тогда этот черный порошок, это недогоревшее топливо. Я тут осыпаю вот на этой крышке, это когда чищу трубы, тут он осыпается, не знаю, дожигается он потом или не зажигается. Но если я осыплю вот этот порошок вот тут внутри, ну так, возьму и тут внутри, то тут тоже точно он сможет дожечься. Я еще делал эксперимент с кирпичами, положил тут, короче, кирпичи внутри, не кирпичи, а эти диабасовые камни. Так, вот, заложил я камни, короче, труба там согнулась вся, положил камни тут. И тут положил тоже, вот тут я заклал много камней, тут 20 килограмм. Короче, сделал первую топку с камнями, которые я там внутри положил, где-то 25 килограмм или 30 диабаз положил. Камни, эти банные камни, банных печей, которые ставить там вверху, где-то 18-17 килограмм, ну почти пачка 20 килограммовая. И тут остаток, ну типа, что изменилось то, что сначала идет 100 градусов в трубу. Идет где-то полчаса, сейчас уже 160, ну, короче, инерция изменилась. Надо полчаса, дольше разгоняется печь. И тяга меньше, да. Тянет немножко меньше, надо по большому, когда полные дровами, ну, в принципе, тут делать дырку, открывать, тогда тяги хватает. Ну, да, немножко перегревает поток воздуха, уменьшивается тяга, и из-за этого наверняка камин, ну, более медленно выходит на
Ну, сейчас мне максимум был 230, в самом конце только 250. Через 2 часа был где-то 200. Да, 2 часа до 200 не доходил. Ну и потом еще 2 часа и 230, 240. Короче, инерции у этих камней есть, это ощущается. Тут положил внутри и, ну, типа думал, чтобы дым был чище. Короче, дым стал чище. Потому что, ну, вся эта сажа, она на этих камнях оседала. Ну, тяга, снизилась тяга, увеличилась эта теплоемкость. Ну, реально, разгон стал еще медленнее разгоняться, все. Ну, проблему дожига дыма это как-то не решило. Все-таки с этими дверками, со вторым дожигом, второй дожиг это, короче, ну, очень хорошая вещь. Я доволен, то, что я попробовал этот. Ну, изначально у меня был в плане, ну, вот эта труба, вот внизу, она, короче, не работала, эта труба. Воздух с улицы, ну, там слишком маленькая труба, чтобы вот эта труба что-то делала. Вот тут она стояла. Слишком малая подача. Вот, а с дверки, тут этот воздух, вот так он циркулирует сам. Вот тут открывается дверь, но нет, вот тут он, вот и тут так. В принципе, да, вот дверь тут. И вот идет, и вот огонь идет вот так, типа. Тут в дверях не видно, как огонь наверх идет. Ну, он типа засасывается тут, идет по низу, нагревается так, и вот в этот колпак по большому идет это второе дожигание, и потом он снижается и так вверх идет. Тут все красное накаляется, и тут тоже идет, ну, когда накаляется красного, и тогда тут идет вот тоже такое пламя, такое, ну, реально, вот такое красное свечение на эту трубу идет. Ну, это тогда, когда газ 250 градусов, когда идет в дымоход, вот тут уже все. Ну, этот регистр тоже 70 градусов нагревается до 80. Вода в этом теплообменнике. Более 4 часов, 5 часов я камин не могу дольше топить, потому что наружная стена на термокамере, видно, как она нагревается. Она очень нагревается. Поставлю фотографии. Вот эта облицовка. Вот тут самая нагретая зона, этот верхний, вот этот колпак. Вот надо поставить, да, тут вот этот верх. Угу. Раз, два. У меня